Добрый вечер. Омикрон. Что это такое? И есть ли симптомы типа омикрона? Что можно пить? Кашель, отек горла, симптомы. При кашле надо принимать сок черной редьки или черную редьку, прям есть ее. Чем больше, тем лучше. Смягчает кашель, там, отеки. Что такое омикрон? Ну, маркетинговая разработка медицины для контроля людей. Чтобы всех запретить, чтобы все сидели по домам, носили маски и так далее. Как бы просто разновидность гриппа и всего лишь. Грипп это вирус, друзья, поймите такую вещь. Вирус обладает высокой мутагенностью, то есть он сегодня один, через неделю другой, через 2 недели третий. И разновидностей вируса гриппа, их сотни, если не тысячи. То есть его очень много. Мы можем взять любую разновидность гриппа, вытащить на белый свет и начать ее с помощью маркетинга и современных средств информации очень широко и громко продвигать. И все, это станет проблемой номер 1 через какое-то время. Вот. Но это по-прежнему остается всего лишь одной из разновидностей гриппа. Все на этом. Вот все. Больше здесь ничего нету. Как лечить грипп? Дезинтоксикационная терапия. Первая, номер 1. Витаминная поддержка. 2. Одеяло, теплые носки. Сидите дома неделю и через неделю выходите здоровым. Все. Не вижу я здесь ничего другого. Ну вот просто нету здесь. Есть маркетинг и широкое такое планомерное, масштабное, тотальное продвижение с помощью средств массовой информации. Для чего? Ну, это больше, наверное, политический вопрос, чем медицинский. В политику я не лезу.